Всем привет, привет, ребята! И вы на канале Мистер Лакена. Сегодня мы поехали в новый аквапарк, в котором мы не были никогда. Не uh -huh. Знаю, как он называется, скажи. Сент-Мартин. И вот мы зараз вам его покажем. Тут уже сева сидит. Опс. Вот тут дуже богато містія. Вот. Далі, uh -huh. Сейчас мы пройдем вам чуть-чуть. Здесь есть очень много бассейнов, просто они. Микро Экскурсия. Так сказать, вот такой мостик прикольный. Да, он идет, он идет. Там, вот так. угу. Кстати, самое интересное, что вода везде достаточно теплая, даже если уже лето, так сказать. А, Сейчас это даже немного и раздражает. Вот там есть выход наружу. А мы зараз спустимся. Угу. Так. И чуть-чуть вам покажем вот такие обзорчик. Это у нас переодевалки. Тут есть такие мини, мини бунгало. Там идут рестораны, сауны. Погода изменилось, Потому что была погода, Года солнце, такая солнце, жара. Пекучая, да. Было невыносимо жарко, мы пошли в озеро. И так, буквально кстати, озеро. за полчаса, за каких-то mm -hmm. даже меньше, все так изменилось. Уже начали закрывать зонтики, но что уже, наверное, пойдет дождь. Mm -hmm. вот. вот тут, мы так понимаем, это комплекс, это Сен-Мартин, в котором можно останавливаться. Здесь, наверное, ну да, здесь отели, И тут тоже. Это, наверное, то, что принадлежит к этому комплексу, бассейнчик. Вот такой водопадик прикольный. Вот, Сент-Мартинс. Сент-Мартинс. А самое тут еще прикол, в отличие от всех этих термопарков, что тут есть реальный выход к озеру, и оно очень чистое. Да, вы просто, вы просто заходите и просто видите свои ноги. Оно очень прозрачное. Угу. собирать камни. Да, там чистенько водичка. Вот так все выглядает. Стоит это дороже, чем Машон-Мадяровар. Но есть тут свой шарм. Ехать ну, нам сюда 50 минут. Да, почти час. Почти 50, 50 минут мы ехали сюда. Ну, да, более дольше. Так Машин мы ездим где-то минут за 35, за 40. Ну, это не сильно. Ну, это того что стоит, Махака. Да, да, да. Потому что он совершенно другой уровень, совершенно другой класс люкс. Вот тут вот есть этот самый, как он? Скажи мне, я тебе скажу, горка. Гирочка. Горочка. Ну да, я по ней спускался. Не, синяя это не горка, это а, я не знаю, то что. -то не что. Понятно, да. Какая горка для тебя? Тут туалеты, место для курения, там идет ресторан. Такой бар что ли? Угу. Короче, мини-турция. Да, чимось нагадует Турцию. Тут можно себе что-то позаказывать. И тут тоже, тут типа VIP место. Мы так ага. понимаем, что за додатковую ну, здесь плату. Все нужно резервировать. Ну не все как бы, но просто такие места. Вот. А здесь мы были. Мы сейчас перенесли свои речи, потому что вдруг пидет дождь, а может пойти. И поэтому мы решили так. от греха подальше. Вот такие тут пирс и озерцо. Водычка тепленькая. Ну как тепленькая? Она, конечно не такая, как в бассейне. Нет, что, это это что Ну, она трошечки прохолодна. Ну, Ну, как холодно, для... Не знаю, какой 8. сегодня? 7 июня чи 8? А, 6 нет? Не, не, 6 было. Короче, вода так. Так. холодная вначале. Но потом она просто уже начинает быть светлой. Я даже зайду. Покажу вам. Не, она в принципе не, не такая уж и холодная. Вот, смотрите, Прозрачная. какая чистая вода. Но... Эх! <связывая> Еще телефон, значит, Чтобы все узнали до кого это. Колыль. Ага. <связывая> вот я стою тут почти э, ну вот по грудь. И это самое, волосатая папина грудь. И вот ноги. Прозавшие? И вот видно, да. То есть реально вода очень чистая. А, как Там, хорошо. Там тут еще есть такой матрас. Ну, не матрас, но такая штука, с которой вы можете прыгать. Угу. Ага. Вон она. Yes. Есть. Да. Почекай. Где вон? Ну, а, да, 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 Вот. Сейчас ей погано видно. Вот, а вот тут идут вот эти отельные номера, и вон там тоже люди как бы сидят себе. Балдеет. В принципе, чем-то бины Море, чем тубины бины Турция. Не, неплохо, даже очень неплохо. Ну да, да. Так, то есть эти номера, как бы ты здесь можешь купить, не знаю, на несколько недель. Или... Можешь, как как в Турцию приехать и тут Давай. купаться, термы тут, а сауны школу прогуливать. и так дальше. Ну все. Пойдем еще потом, потом покажем вам еще там детский этот самый да, уголочек прикольный. Да, просто этот топ. Особенно там еще есть такая вертелка что ли. Ну вы И все сами просто... увидите. Да. No spoilers. Вы уже чуете, как гремит. Mm -hmm. Только что даже была блискавка. А ты вчера был Да каждый день уже идет дождь. No, я помню, что Каждую вчера? ночь. Вон, а... бачите, там mm -hmm. немае. Значит хмар, ничего Там солнце, там жара а еще, просто вот стоит то, что, Не, ну правильно ну за ними, я ж скажу Вот за ними там душа солнечная А нас, просто короче, вчера... накрыла облажна хмара Просто вчера был такой день Что сначала были ну, Была гроза, ну, было их много А аж потом Боже, как оно скользит? А как бы аж потом Начался дождь, так что, может, быть, нас сейчас Тоже так было. Так, вон там видно За стеклом детский кутик. Для тебя. Ну шо вы? А что вы? Ну, люди потихоньку уходят, там гремит, молнии видны. Так, мы еще идем на детский этот. А? мы пойдем еще не не знаю повдивемось так тут у нас детская развлекаловка Есть. вот там Почти... очень прикольная штука Почти, круглая угорка а, ну, давай подойдем поближе к кругленькой если ты там начнешь если ты туда залезешь то придется снимать видео пять минут угу. Вот так вот, если ты туда потрапляешь то ну то все. Нет, мы пытались, мы просто пытались со всей силы, не получалось, потому что нереально. Да, влечи. да. Это потому трудно. что вот, если вы присмотритесь, то увидите, что там такие а, эти. Э, не ну голый, да, да, да. Струи, ну, струи, да, струи, и они тебя несут, и ты не можешь да, вырваться да, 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 с я этого круга. Согласна. А здесь вот идет вот эта горка. Где она? Угу, вот, с которой Лена Нет. побоялась спуститься. Так, вот сюда вот выскальзываешь. Ну почти поднимемся. Не, спускаться мы не будем, потому что у меня в руках телефон. Ну просто там вид такой открывается. Так, поднимаемся. чувство что, что уже пошел подождь, дождь а? но это не дождь это просто тут все капает ну, да. не ну и реально что? пойдет хорошо, что не будет Ага. так довольно высокая лестница а, да. не лена так я пишу в дождь дивись чи пардон. Оп, пардон. А не, я напишу. Не-не-не. А, да, ребята, так кстати, здесь вот такой вот балкончик. Красавчик. Ага, шикарный. Да, можно увидеть. Сон. Эти самые бассейны Что, бассейн, вид бассейн, сверху. А прикинь, так а перелезть и типа, пойти вот так вот, значит, по крыше. И спрыгнуть с крыши вот туда в бассейн. а вот там, где мы были, и вон этот плод. Ага. который мы снимали, но его плохо было видно. Вот тут одно озерцо. не, но, не, не, еще не пошел. Просто уже, знаешь, такой вечер начинает и быть. И вот оно идет аж до суда, это озеро. Вот просто там. уже начинает быть такой вечер. Просто уже угу. видно, что уже пойдет. Может пойти уже каждую секунду. Да. Он там вдалеке, где горы, там он явно и идет, вот там, вот где-то. Да да, может, ну видно прям эти Гремит. облака. А вот там вот да. чуть дальше озеро Ной Зидль... Зильдерзея, Короче, ребята, здесь очень классно. Рекомендуем. Так. Вот мы идем сюда. <_зовещение> ну, это совсем уже для малышни. <_зовещение> так, тут детский кутик. Вот тут Ленуны одноклассники, вы видите, их и одноклассницы. Шу -шу. Да, Лена? Это случайно не твои учителя со школы. Мои учителя? Ну. Лена пошла еще дальше. Да. Вода здесь очень а, теплая. Вот обычно нет, в таких нет, шнягах вода холодная. Нет, ребят, я вам реально говорю. Я просто не понимаю, как это Просто лето, и здесь вода, прямо написано, что 35 градусов. Что ну. То есть обычно вот в этих всех да, шняшках да, да, да. водичка холодная, а здесь она такая теплая, 35-37 градусов. Нет, как бы как, с... Я не знаю, я аж распариваешь. Вот я не знаю, мне и зимой бы хотелось быть холодной. Но летом, знаешь, такой приехал, значит, освежится, и здесь такое... Угу. Как бы, но... Так, здесь тоже места. Кузя, уже а не я, той. Я хотела это сказать. Кузя, что с тобой сделали? Я хотела сказать это. А, жаба Клава. Иха! Иха! Беда, Да ладно, Лен, не надо, а то еще сломается. Да. Так. Тут такие душевые тут можно взять на прокат э, такие лодочки, каяки. Змея. Э? Туда вместе. Там много места для тебя тоже найдется. Потом тут еще есть какой-то террариум, но ну, мы не поняли, кто здесь живет. А то Разбудьте разбудим щуку клюшку. Да. Но ну, Лена решила, что тут живет вот эта деревяшка. Разбудите, она же спит, отдыхает. Так, тут у нас есть Си-сауна, это морська сауна. А тут у нас ресторан. І тут же тиша, вже можна поїсти собі спокійно. Ух ты! Ну, вы самі слышите? наверное, слышите? Не знаю. Да, да, да. И тако... все. И там уже йде заборчик, он видно машини, там і де стояночка, там стоїть наша машинка. Вот это мне всегда нравится, когда вот так соломой. По там Вот бачишь разрубленный дах во А что там? Вот так и не узнал. Я думаю, что тут можно подняться. Ну я не знаю, будем подниматься. Ну давай Здесь Ну, давай. Попробуем. Ну, лестница конечно большая сейчас зайдем узнаем ну, что вы там. Идете в мой палац о так Надо подожди спать. тут что-то тоже интересно ага и тут закрыто Заходите. А, кстати, может быть и действительно. Попробуем? Да не надо, не надо ли. А, ну, не будем сюда. туда заходить. Значит, это мой дом. Вау. Ух ты. А ну-ка. Вот она. Вот это озерцо найдет, идет. Вон стояночка. Вот этот ресторанчик. Да. Слухай, так тут тоже досить прикольно, да? Ага. Угу. Вот мы пришли. Лезли еще выше и забрались уже на самый-самый верхотур. О, вот тут можно взять и каву. Угу. Я помню, бы, наверное, хотела бы капучино. Вот потом... это капучино. Слухай, так тут тоже можно? Ну, красная, наверное, шалаты, да, как раз, наверное, лучше лапы, да? В общем, короче, мест тут очень много. У -у -у. На самом деле. Ну, вот эти вот такие шалашики, что ли. Это, наверное, больше такие, что ты должен резервировать. Такие, деньги. я думаю, что это до каких-то номерей. Да, здесь должен ну, жить, так сказать. Ну вот у нас номер, допустим, у меня 044. То у меня нет. А у меня Айс тебя принес. Yes. Релакс. Uh -huh. Ага. Так все интересная архитектура, Все так построено. Это Гавайи. Um, угу. Тут можно тоже съесть. Угу. Ну, все, пришло.